точит вашу жизнь, идет исполнение желаний задуманного. Вы увидите то, что не видели, это вам подсветит, покажет, вы поймете, что это оно. Беру. Новая работа, новые предложения. Сойдутся звезды во всех ваших начинаниях. Вы поймете, к чему ушли, к чему старались, чего желали. Гремит. Стабильность. Придете к стабильности, поймете, что пора здесь уже, скажем так, пускать свои корни, останавливаться, хватит уже выбирать, что-то делать, зачем-то бежать, куда-то бежать. На пороге. Ух, две карты на пороге. Ну, смотрите, некая хитрость и человек-защитник. Кто-то попытается вас обмануть, некая женщина, возможно, будет красиво петь, сказки говорить, какая вы офигенно красивая или еще что-то в этом роде, пытаться, может быть, как-то что-то выпросить у вас. Но на пороге у вас мужчина, защитник, который поможет, подскажет, что не делать, либо поможет выбраться из этой хитрости. Будьте внимательны. Дверь отворяет. Препятствия. То есть, возможно, эта хитрость, которая на вашем пути, она и станет этим препятствием. Вы не сможете, не будете знать, как обойти. Нужно будет идти искать какую-то лазейку, выход. Ну, помните, что у вас человечек ваш, медведь-защитник на пути. Что было в недавнем прошлом у вас? Переживания, возможно, какие-то болезни, у кого-то даже может проиграться операция. Но это вы все откосили, убрали, это все ушло, это в прошлом. Пусть даже в недавнем, но ну, не очень серьезные. Просто вы легко как бы от этого избавились, решили свои вопросы, и все прошло. Что будет вот-вот? Некое движение, но оно не быстрое. То есть задумки куда-то поехать, отдохнуть, переехать, двинуться, что-то замыслить. Это у вас впереди. Но корабль у нас не скорый транспорт, но, по крайней мере, будет плыть по течению в нужное направление. Дело кончится. Дело закончится, скажем так. Не просто кончится, а закончится. Закройте какую-то потребность, закройте какое-то недоразумение в своей жизни. Давайте карту гроба закроем. Книга тайна. Что-то, дело кончится тем, что вы наконец-то чего-то добьетесь. Отпустите старое, примите новое, но еще на такое далекое, неизведанное, непонятное. И сердечко ваше успокоится. Хорошим здоровьем, прочным стоянием на ногах. Поймете,